Меня зовут Леся, я нахожусь в Канаде уже два года. Я приехала сюда в августе 2011 года на программу International Business. В Киеве училась на программе Международная экономика, что в принципе то же самое. Вот. И после годичной программы я вот уже год работаю в канадской компании. Шеридан, ну, было несколько вариантов, самые большие, можно сказать, колледжи, то есть это Синека, Шеридан, а потом э, колледж в Ниагаре, ну, я рассматривала некоторые университеты тоже, вот, Шеридан была просто самая вот, удобная программа, которая мне по специальности, она мне сама по себе подходила, плюс то, что это было годичное, постгрейдит, я не хотела ехать сюда на ну, два года, мне вот больше по времени подходило, что это один год, быстро отучилась, очень интенсивный курс, и вот год работаю. Почему Шеридан мне понравился? Во-первых, то, что я училась в этом новом кампусе. Когда я приехала, это был первый год, когда они только его построили. То есть, наверное, первые месяца два мы учились, и еще до сих пор была реконструкция, но кампус вообще замечательный, ты сам видишь, что здесь все по новым словам техники, все супер замечательно, все двери, в двери ты заходишь по студенческому ID, то есть ты не можешь просто так вот, как человек с улицы, зайти в любой класс. Учеба мне очень нравилась, и насколько мне, честно говоря, не нравилась учеба в университете, где я училась в Киеве, то есть я считала, что это времени, что они не дают мне никаких знаний. Да, они мне дали теоретическую базу по экономике, но по факту, по практике, по то, что происходит в реальной жизни, я сто процентов своих знаний получила в колледже на этой программе. Мне очень нравились профессоры, очень нравилась моя группа, все очень поддерживали меня в плане того, что в плане знания языка английского, в плане того, что никто не обращал внимания на мой акцент, который был очень сильный в самом начале. Все мне помогали именно в плане моральной поддержки, то есть объясняли, что, как нужно сделать. Здесь совершенно другая система оценки твоей работы, правильно? То есть мне нужно было тоже пару месяцев, я въезжала в эту систему оценки. Я общалась с ребятами, которые здесь канадцы, так же само, как с международными студентами из разных-разных стран, с Азии, с Индии, с Украины была девочка, то есть со всего мира, можно сказать. И они действительно очень помогали, очень поддерживали. Что меня больше всего удивило, это то, что не было абсолютно никакой скидки э, со стороны профессоров на то, что английский не мой первый язык. Я не знаю... Эм... Мне занимает намного больше времени, чтобы написать те же самые эссе. Меня занимает больше времени, чтобы даже вот нужно прочитать э, 10 страниц книжки. Мне просто вот физически это занимает больше времени. И они не делали никакую скидку на это. То есть они абсолютно ровно оценивали студентов, которые из Канады и международных студентов, что очень мотивирует и стимулирует. И то, что ты сама себя не жалеешь. Ты не думаешь, вот я международный студент, английский не мой Поэтому я могу немножко здесь себе дать отдохнуть. Нет, такое вот здесь не проходит. Они, с одной стороны, очень сильно поддерживают, но с другой стороны они вот строгие с тобой. Ты должна, если ты этого не сделала, ты не получаешь хорошую оценку или вообще ничего не получаешь. Скажу честно, у меня свободного времени было не так уж и много. Но, в принципе, как бы, твое свободное время – это пятница, вечер, суббота. Все остальное время – это я проводила здесь, в колледже, в библиотеке 18 часов в сутки. Вот, в воскресенье точно так же. Так, свободное время я очень влюбилась со своей группой. у меня До сих пор я разговариваю с ребятами, с которыми я училась. То есть мы очень хорошие друзья до сих пор. Мы все время проводили вместе. И Канада новая страна. То есть путешествия. На выходные ездишь в такие города. Плюс Шеридан. В Шеридане было очень много таких событий, когда хотелось пойти, хотелось познакомиться с новыми людьми, с профессорами. Все очень дружелюбные, очень открытые. Мы ездили вот буквально, наверное, в первый месяц моей учебы здесь со всей моей группой на Ниагару в тур. Потом, когда вот мы выпускались, мы всей группой собрались, мы ездили на водопады в сторону Хамильтона. Тоже было замечательно. Так что свободное время в новой стране это не проблема, потому что все новое. Все хочется посмотреть. получилось так, что мы выпустились в конце апреля, то есть последний экзамен у нас был в последних числах апреля, но работу мы все начали искать в первых числах апреля. Я ее искала через Шеридан, через КОП, то есть ты начинаешь искать в первых числах апреля, и у тебя есть грубо говоря, время до конца июля, чтобы найти работу через КОП. Если ты не находишь, то как бы Шаридан тебе возвращает деньги и отказывается а, помогать, потому что просто по времени уже не получается. Вот. У меня заняло а, два месяца, я бы сказала, да, два месяца, чтобы найти хорошую работу. А у меня вот до моего интервью на которую на работу, которую я пошла, у меня было три интервью, все через Шеридан, очень хорошие компании, одна компания у меня была интервью в, э, на телеканале э, в Торонто, потом вторая компания у меня была э, посольство США в Канаде, вот, поэтому как бы я хочу сказать, что Шеридан э, действительно предлагает очень хорошие работы и очень хорошие варианты. Практически все мои друзья, с которыми я здесь общалась, нашли работу через Шеридан, и половина из них осталась работать на постоянно в этих компаниях. Два моих друга нашли работу в очень хороших логистических компаниях. Потом еще вот один мой друг, он попал в посольство США в Канаде. Поэтому я хочу сказать, что если есть возможность, по деньгам это небольшая стоимость, по сравнению с тем, что мы уже платим за учебу в Канаде. Если есть возможность, то нужно дать хоп и не сомневаться в шарикне мне они действительно очень-очень сильно помогали. Плюс то, что они помогают сложить твои резюме, они говорят, как себя вести на интервью, они говорят, что важно говорить, что не важно говорить, на какие работы стоит обращать внимание, они говорят, какие у тебя есть сильные стороны, какие слабые стороны. Перед каждым интервью вот, тебе говорят, у вас будет интервью во вторник. Ты можешь в любой день прийти к профессору, которая э, проводит тренировку в плане карьеры, прийти к профессору, и она тебе вот покажет, скажет, что говорить. Ты можешь с ней попрактиковаться, сколько тебе нужно перед интервью. То есть они очень всеми руками за тебя помочь. Если ты хочешь, опять же, все зависит от тебя. У есть мотивация, если ты хочешь, ты найдешь работу. Потому что вот первый месяц... Я искала очень сильно работу через Шеридан и сама искала. Это то, что нужно не забывать, то, что колледж не обязан тебе предоставить работу. Они тебе просто помогают, но это в конце концов все зависит от тебя. То есть ты параллельно должен искать работу просто так, по интернету, по знакомым, как хочешь, так и ищи. Говоря. Все зависит от тебя. Поэтому если ты прикладываешь к этому усилия, прикладываешь, и все получится. Я не думаю, это еще один такой вот стереотип, то что все думают здесь, что всегда приоритет это местные, потому что у них уровень английского и так далее. Мой, мой опыт нет, это совершенно не играет роли. Я работала находится находятся в Оквиле. Они занимались инженерией подъемных установок. И я занималась тем, что я продвигала компанию на международном рынке и на локальном рынке в Канаде тоже. У меня была база с наших основных клиентов, около 100 компаний, это был бизнес к бизнесу, и я занималась тем, что каждый день коммуникация с этими клиентами, каждый день имейлы, мы смотрели, какие пути, чтобы продвинуть наш товар, чтобы сделать больше продаж. Так же самое я смотрела месяц к месяцу насколько увеличились наши продажи и а, представляла абсолютно все маркетинговые материалы для этой компании. А, я работала с дизайнерами, которые мне помогали делать наши каталоги, наши флаеры, социальные а, социальные медиа, потом а, два веб-сайта я полностью с самого нуля до а, окончания сделала. А, плюс, мы выходили на испанский рынок, и очень, наверное, 50% моего времени занимает то, что я каждый день общалась с нашими испанскими партнерами, и они нам помогали развивать бизнес не только в Испании, но и во всей Европе. Я готовила огромные презентации для испанцев на испанском языке, на русском языке, на английском языке. Каждый раз, когда к нам приходили наши клиенты, наши покупатели, это была моя должность, то, что я должна была презентовать, Нашу компанию и э, смотреть, какие есть пути, чтобы продвигать наш бизнес и увеличить продаж. Моя компания в начале июня этого года э, президент продал компанию нашим конкурентам. И а, они переехали а, в абсолютно другой город, который находится на другом конце Онтарио, поэтому, к сожалению, все сотрудники были уволены, и сейчас вот я ищу новую работу. Но я должна сказать, что это абсолютно не то же самое, если сравнить с моим опытом год назад поиска работы, это не то же самое, вот искать работу после, сразу после того, как ты выпустился с канадского колледжа, и если у тебя уже есть опыт работы в Канаде, сейчас я уже чувствую себя более уверенно, я уже ищу как бы, соответствующий уровень работы, я получаю предложения, поэтому сейчас намного проще, чем было в прошлом году. То есть это не то, что какая-то безвыходная ситуация, у меня есть чего выбрать, и я получаю в день три приглашения на интервью, но опять же для того, чтобы... Как бы было с чего выбрать, ты должна этим заниматься, ты должна рассылать необъятное количество своих резюме в разные компании. Mm. Вот, поэтому mm. я могу сказать, что у меня все хорошо, и то, что надеюсь, Выберу хорошо работает. здесь жить, мне нравятся люди, мне нравится абсолютно все. Погода не отличается от Украины, поэтому в этом плане как бы разницы особо нет. Но э, я считаю большая, самая большая разница это то, что я говорю всем своим родственникам, родителям, друзьям. Это в менталитете людей. И это главная причина, наверное, почему я здесь хочу остаться. Потому что здесь настолько все искренне открытые и искренне дружелюбные и хотят тебе вот искренне помочь, то что в Украине я такого очень мало встречала, и стиль жизни совершенно другой в Канаде и в Украине. Здесь я бы сказала, здесь люди больше тянутся к карьере, к работе, но тем не менее семейные ценности а, здесь тоже очень очень важны.